В одном большом пластилиновом городе, в небольшом пластилиновом доме жила-была пластилиновая семья. Папа, мама, дочка. И звали ее Пластилинка. Ушли папа, мама на работу, а Пластилинке стало скучно. И пошла она искать друзей. Идет, идет, и видит она светофор. Куда ты идешь, девочка? Искать друзей. Возьми с собой мои яркие цвета, с ними тебе будет безопаснее и веселее. Спасибо тебе, светофор, пока. Идет Пластилинка дальше, а навстречу ей тучка летит. Здравствуй, тучка, дай мне, пожалуйста, твоего синего цвета. Возьми мою синюю капельку и сделай из нее бантик. Идет Пластилинка дальше, видит большой дом, а на нем написано «Детский сад». Слышит она веселый смех. Как интересно, наверное, там. Я обязательно встречу там друзей.